Вітаю вас, друзі. Ви на каналі Паралельні Світи. Мене звати Анастасія Влакоєвана. На зв'язку з нами астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю і перш за все хочу обговорити з вами заяву, яка говорить про те, що найближчі місяці ЗСУ зможуть закрити небо від шахедів дронами-перехоплювачами. Чи можливо це вже в липні? Чи все ж таки ця знаменна подія для нас, яка обезпечить всіх українців, відбудеться уже в серпні? Ой, я вот сейчас включаю харарную карту и говорю, что немножко надо зачекать, да? Угу. немножко подождать, да? потому что вот сейчас Луна только делает первый, в первом градусе находится у меня в Козероге в харарном вопросе, то есть только-только начало. Я думаю, что уже в сентябре будем отбивать все, уже осенью как бы все будет как бы сделано так, что наши дроны, которые будут все перехватывать в воздухе, просто сделают невозможным дальнейшее посылание этих самых ланцетов или шакедов или еще какое-то дребедение российское. Они просто поймут, что бессмысленно это делать. Поэтому очень большой успех в этом плане нас ждет уже в сентябре месяце. Зрозуміла вас останніми днями українцям кепсько, тому що летить досить багато всього по різним областям, проте не в такій кількості, як зазвичай ворог влаштовує масовані атаки. Власне, моє питання про те, коли буде саме масований обстріл ці 400-500 шахедів, десятки ракет, які місця у небезпеці, і куди ворог планує бити, в які дати зорієнтуй нас, будь ласка. А, ну, самое главное, что сбывается мой прогноз, я уже говорил, что э, как бы они там не хорохорились, в а ближайшие 2-3 месяца они не смогут каждый день по 500 шахедов на нас направлять. Им нужно делать паузы, да, там, 2-3 дня там по 50, по 10 шахедов, по 30, а потом уж только 500, потому что многие компоненты перестали поставляться из Ирана, mm -hmm. где Израиль все это все разбомбил, да, дорогие друзья. А поэтому супер таких э, ужасных ночей в неделю у нас теперь одна или две я не концентрирую все э, и бьют по какому-то определенному э, городу. Да. Ну, вот, например, сбылся мой прогноз именно э, то, что касается Киева, да, и вот все, что на него летело, и вот э, такая же ситуация была и по Одессе, по Кривому Рогу. А что касается в ближайшее время, э, то у нас ждет очень такая сложная ситуация, именно 11-12 июля, это пятница суббота, да. особенно это может касаться южных регионов. Николаева, Одессы, это может быть белгород или Вот такая вот ситуация. И у нас 14-15 число, начиная с 13-го, да, 13-е будет воскресенье, 13 в ночь 13 на 14-го может быть ужасающая, особенно по Киеву. По Харькову, по значит, Константинову, есть такой у нас аэропорт, и Днепр, да, вот, как бы вот такая вот ситуация. Ну, по Днепру больше именно с четверга на пятницу, 10-11 июля. В общем, вот такая сложная ситуация. Но Армагеддона, который был раньше, уже не будет. Ну и самое главное, что Дональд Трамп своим заявлением, Дает возможность сбивать кинжалы, которые мы не смогли сбить вот буквально на этих днях, когда они летели по старому Константину. Поэтому я думаю, в ближайшее время кинжалы начнут снова сбиваться, потому что у нас опять начнутся значит, ракеты и быть, которые могут сбивать именно значит, установками значит, наших любимых самых замечательных патриотов. А скажіть, будь ласка, є така інформація про те, що росіяни будуть бити по ТЦК? Ми вже бачили деякі випадки потрапляння саме в будівлі, де знаходилося ТЦК? Аби знищити, начебто, дані про мобілізованих. Якщо це правда, і якщо це дійсно така тактика, то навіщо вона? А чи все ж таки це просто новенька і псо для того, щоб нас заплутати, вселити нам якийсь страх або іншу думку, куди воно буде летіти? Що скажете? Слушайте, ну у нас были не защищенные ТЦК. Ну, какой, какой нормальный человек подумать, что а, они будут бить по ТЦК. Ну, вот теперь мы а, как вооружились, и теперь возле каждого ТЦК будет, а, значит, мобильная группа сопровождения mm -hmm. против шахедов, и mm -hmm. она будет отбивать все это дело. Поэтому проблема ТЦК решена, дорогие друзья. Они даже могут запускать и дальше, только теперь, теперь мы будем все сбивать. Мобильные группы будут набраны и будут охранять наш ТЦК. Ага. Mm -hmm. Тепер хочу повернутися до американського президента, про якого ви сьогодні згадували. Зокрема, поговорити про те, чи дійсно Дональд Трамп свого часу погрожував Путіну розбомбити Москву, якщо той увійде в Україну, Слушайте, ну, у нього далі вже давним-давно прозвища в Америці Трештокер. Ну, это в переводе означает пусто брех, пусто слов. Uh -huh. Он сегодня одно говорит, завтра другое. В общем, вы же понимаете. Ну, он просто как бы от балды сказать такое. Подумайте сами, ну как может реальный нормальный человек сказать, что он ударит по Москве, по ядерной державе, где 6 тысяч боеголовок. Из них около 2 тысяч, значит, прям в любой момент могут полететь в сторону Соединенных Штатов Америки. Устабрьох абсолютніший, теж три штокер йому ну, давним-давно там далі, эту... вот что... вот, да? то поганялова в місті з то з точно тако, тобто Трамп завжди відступає. А, я, які... я... а які а? скажіть стосунки зараз між Путіном і Трампом, і що Путін думає про Трампа? От як їхні взаємозв'язки відбуваються саме зараз? Ну, тот человек, который себя показывает, что он Путин, глубоко знаважающий украинскую мову. Uh -huh. а, значит, Трампа, он его просто, блин, вообще ненавидит. И он, видите, он там был на какой-то конференции, где-то там выступал. Вот, мне надо уезжать, чтобы с этим неудоумком поговорить по телефону. Ну, образно говоря, мы так поняли, что он имел в виду. А, ну, Трамп, наконец-таки, просек, что у него биг-дилы, биг-сделки. Наконец-таки, они полностью сливаются с Москвой ни о чем уже невозможно. Все что-то ему там, я не знаю, там, кисельные берега, молочные реки, все, что ему там наговаривали, извините за мой французский, сали в уши. Ну, он понял, что его просто тянули время и его использовали. Угу. А я всегда говорил, что как только будет ретроградный Сатурн, тут и бахнут санкции по Российской Федерации. Да. Тут такой сюрприз, как недавно сказал Дональд Трамп, иногда можно ему верить, он учинит Российской Федерации, он вчера сказал, что будет супер-классный сюрприз. И видите, так четко, точно у меня все сходится. 13 июля Сатурн становится ретроградным. А я вам говорил, что на Сатурне ретроградном Дональд Трамп имеет санкции. Вот после 13 числа ожидая мощных, ужасающих, изничтожающих санкций против Российской Федерации, особенно против Теневого флота и их банковской системы «Свифт». Вот все будет уничтожено, закрыто, перекрыто. И у козырные карты будут у Дональда Трампа. Он может торговаться с Лили Путиным об окончании войны, а хотя бы о 30-дневном перемирии, который может в любой момент значит, прийти. Ну и самое главное, дорогие друзья, что готовится переворот в Москве. Он уже подготовлен. Я вам всегда говорю, как только Сатурн с Нептуном сойдутся, будет переворот. И все эти патрушевы, вот эти ужасающие. Я сейчас считаю, что вот это все эти переговоры, вот эта национализация, все это с патовщиком связано. У него вообще такое ощущение, что он перехватил сейчас власть КГБ-ФСБ, и вот сейчас он полностью всем заправляется своим замом Сергеем Королевым, который реально руководит ФСБ-КГБ. Вот эти два человека, они захватили власть в России, и они будут свергнуты в ближайшее время. И самое интересное, что могут быть свергнуты, будьте смеяться, мэром Москвы Собянином, вот который такое. вокруг себя соберет большую сильную силу, тучу вообще. Потому что сейчас хотят деребанить и захватывать деньги Сергея Собянина. И начались очень большие значит, столкновения с московской мэрией. Не удивлюсь, Собянин захватит телецентр Останкина. выйдет с каким-нибудь креативным сообщением, что все, значит, совершаем переворот, захватываем власть в свои руки, и все, заканчиваем СВО, войну, нужно вообще жить мирной жизнью, и самое главное, класть плитку в Москве и по всей стране. А от, якщо повертатися до початку того, що ми з вами обговорювали про санкції, та 13 число, чи може Трамп зробити не лише санкції для Росії, щоб її існування було неможливим? Але чи може він ще якийсь сюрприз влаштувати? Буде який болючий для Росії? Наприклад, це буде новенький пакет допомоги для України, зокрема збройний, звісно що? Ну це вже. окончательно и бесповоротно согласовано с Германией. Mm -hmm. Немцы нам будут поставлять Таурусы, мы будем их, короче, собирать у себя в Украине, не выдавать за наши <сосы> украинские какие-нибудь ракеты, да, типа вообще там какие-нибудь там Сапсаны, да, вот слово Сапсан это будет очень э, практически равнозначно Таурусу, дорогие друзья. То есть мы будем у себя собирать Таурусы, значит, немецкого предназначения, клеить им Сапсаны и бить по Москве. Вот это, вот это самое главное, что согласовано. И смотрите, буквально вчера Фридрих Мерц сказал, что все, переговоры закончены. Никакие дипломатические ситуации с Москвой не могут быть реализованы от слова совсем. Фридрих Мерц передает нам боеголовки значит тауросов, которые будут лететь по Москве. Поэтому у нас ожидают в ближайшее время очень интересные события. Ну, и как я вам говорил, все фронты. Заснули, все стали суммы, мы просто вообще остановили. Там они пытаются барахкаться где-то в районе Константинова, Константиновки, да, то есть или как там называется? А, сиб... а? <laughs> да. Ее-такая. Да-да, и они там пытаются что-то на Запорожском направлении, Запорожское, вот в сторону Запорожья, но тоже ничего не будет получаться абсолютно. Я считаю, дорогие друзья, что нас ждет великая победа в ближайшее время. Поэтому спецпослание Китая, да, там Ван и, там или кто там, министр иностранных дел Китая сказал, что он не допустит поражения Российской Федерации, потому что все китайцы видят, что Россия проигрывает и скоро ее поражение. Это точно так же было, как в первой мировой войне, когда германские войска находились на территории Франции, вот они там аннексировали многие земли Франции, но ну, в конечном итоге проиграли Первую мировую войну. Вот то же самое сейчас вы видит Китай, он говорит, он не допустит поражения России. А мы все понимаем, что Украина победит, а Российская Федерация развалится на запчасти. Не случайно сейчас происходит смена власти в Чечне, и всевидящий Равзан Кадыров, он, у него великая интуиция горного воина, передает бразды правления своему сыну, потому что понимает, что заканчивается Российская империя, заканчивается Российская Федерация. Ну и самое главное, сейчас будут охотиться наши прекрасные значит, джолки такие, значит, маленькие-маленькие, абсолютно такие дрончики, которые в любой момент, где выйдет только Лили Путин, появится на свету, они его просто грохнут и уничтожат. И паутина два сработает. Тобто я правильно вас розумію, що події на фронті повністю зупиняться, і, наприклад, на Донеччині, на Луганщині не буде нових захоплень. Ем, є ще тривожні новини з Запоріжжя про те, що ворог дійсно просувається, чи не буде наступу на Запоріжжя, про який вже дуже багато говорять. Чи дійсно все залишиться на своїх місцях? Як зараз є? Ну, практички ні, там можуть на якісь села, Но заметьте, в 2025 году они не взяли ни, даже ни одной большой ПГТ, типа, я не знаю, там как, как, какого-то важного вот сейчас пытаются окружить Покровск, и даже они его еще и Покровск не взяли, да, как это делали они раньше, хотя бы в прошлые годы, там что-то они пытались взять, да. Но ну, сейчас у них такого нету, кроме маленьких деревень, что никто и нигде там не живет. Ну и главная задача там зайти в Днепропетровскую область, взять какие-то степи, даже без сел, да? Зайти куда-нибудь, я не знаю, где-нибудь в Сумскую область, захватить там что-то определенные кусочки земли, гектары. Но в общем, ничего у них абсолютно нет. Нет никакой возможности, как это было раньше, захватить хоть, хоть одно ПГТ типа Авдеевки. Ничего нету. Это все блеф, это, ну это все, это конец их войны. Ну и самое главное, сейчас, когда они столкнутся с московской мафией, будем смотреть, какая мафия. В московской мафии очень много денег. Зря они сейчас хотят делить бабки и каким-то образом забирать себе. Вот они забрали себе аэропорт Домодедово, да, Патрушев решил вообще всю себе забрать. Но посмотрим, что будет с московскими деньгами, потому что многие будут не согласны именно в Москве отдавать свои деньги, а мэр Москвы Собянин может устроить неожиданный переворот. Тим не менше у пабліках також пишуть, що в Окупований Бердянськ та Мелітополь взагалі росіяни звезли родини з Сирії та Афганістану. Чи правда це, чи правда ось ці люди цих країн будуть там жити? Ну так, тобто навіть такою Пахарару у мене чоловік з чорним лісом і білими руками. Да, там не тільки, Там і негрів будуть брати скоро і з Африки, от. Привозить из Лаоса, из Непала, из Кавказа, из, из кого, кого угодно будут засылать. Главное, чтобы не были украинцы и не говорили на украинском языке. Это самое главное. Угу. Ну, и, понятно, что за такие копейки могут работать только люди. Э, не, раньше таджики работали, а вот теперь, понимаете, после таракта в Курку-Сити уже таджиков не берут. Приходится брать афганцев. Да. А ага, зараз у мережі ходять такі чутки, що в Україні взагалі може бути проблема з водою через дії Росії. Чи дійсно деякі міста регіони можуть залишитися без водопостачання? Ну, восточні регіони, типа знач, Запорожжя, там є ріка ну в більшій степені, навіть Черсон, а, можуть дійсно страдати. Да, так, там що там можуть робити, у такі складні ситуації. возникать. Поэтому в Запорожской, Херсонской области действительно могут быть довольно-таки сложные ситуации. Может, не в самих больших городах, а именно в каких-то ПГТ, селах. Поэтому да, вот такая вот ситуация действительно может присутствовать. Хочеться ще поговорити про наш уряд український, тому що всі чекають 15 липня і кажуть, що буде якась зміна в уряді, а саме звільнення шмигаля, призначення Свириденко на його місце. Що це нам е, дасть? І чи дійсно е, Юлія Сверденко людина від Єрмака? Ось що мене цікавить. Ну на перше, збувається мой прогноз на моєму каналі. Я давно так что слідче будет Юля. Підписуйтесь на мой канал Влад Рос, і звісно, заказувати на тайні карти. годовые соляры с любой точки мира, у меня клиенты по всей планете, поэтому не стесняйтесь, Влад Росполнгвей, заходите на мой сайт, там вы увидите все мои услуги. А, ну и, конечно же, однозначно, Юлия Свериденко, это, конечно, человек Ермака. Mm -hmm. Говорим Ермак, подразумеваем Юлия Свериденко, говорим Свериденко, под, подразумеваем, что это Андрей Ермак. Он полностью захватывает власть вместе с Зеленским, это да, полный тандем. Ну и самое главное, дорогие друзья, Зеленский всегда же говорил его предвыборочное слово, что у всех олигархов уничтожит. Последний олигарх Ренат Ахметов уходит из власти, потому что его протеже, нынешний премьер-министр Даш говорит, все. Он уже все, понимаете, все. Поэтому там и другие были кланы какие-то. Нет, все, всю власть себе забирает Зеленский вместе с Ермаком. Вот, вот это уже можно теперь конкретно говорить, если есть коррупция, с кем она может быть связана? Вы все прекрасно знаете, с кем она может быть. Ну, американцы вообще говорят, что ну, и многие статьи, там и в политику выходит, что Андрей Ермак это самая несбалансированная для них кандидатура, с кем они не хотят иметь дело. Все таки що це нам дасть? Чи виведеться економіку України на кращий рівень? Чи зробиться щось на краще? Чи навпаки, ми матимемо стагнацію в фінансовій сфері і, взагалі, в політичній структурі нашого уряду? Ну, показує, показувати насчет Юлії Свіденка в сільському домі, які дірошка трудиться за прялка, у кошка, через яке виден милий сад, где тючоли кружаться серед цвітів. Віді буде улучшення. Счастливая жизнь, богатство, долголетие. Благодаря Юлии Свериденко действительно много может пойти в лучшую сторону. Она, видимо, все-таки по гороскопу. У нее в натальной карте, вот каждый я к своим клиентам делаю натальную карту, профессиональное предназначение, она на своем месте, дорогие друзья. Вот действительно Юлия Свериденко очень серьезно разбирается в деньгах, экономике и финансах. И финансовую помощь, которую она будет получена из Европы в очередной раз, по-моему, 35 миллиардов долларов, она очень четко может распределить. Как вы понимаете, мы находимся, наша экономика на дотации. И ну, хорошим управлением, например, Юлия Свериденко, есть хорошие шансы, что разрулить эту экономику. не случайно она Юлия, и, очень многое связывает ее звезды. У нее почти такой же натальная карта «Гороскоп», как у Юлии Тимошенко, дорогие друзья. Нам вернулась Юля только в другом обличии. Цікаво, цікаво. Подивимося, що буде, і подивимося, чи дійсно будуть ці зміни. Саме зараз ще в мережі активно почали писати про те, що взагалі то наш уряд може бути переміщений на захід України через небезпечну ситуацію в столиці. Чи дійсно можлива така релокація? Нічого подобного всього стану в Києві, тому що чотири Патріота знаходяться прямо возле Києва. самий захищений город. Львов у нас на менее защищен, непонятно почему, по Львову до сих пор менее, да, кинжалы не кидают, они оборудованы. А Вот, наверное, хотят сохранить архитектуру. Хотя в это мало верю на самом деле. А, но я вам скажу больше, в Москве задумались переносить столицу в Российской Федерации в Сибирь, куда-нибудь в Новосибирск. Okay. То есть они четыре города там у них выбирают, Екатеринбург. Новосибирск, и, даже там, говорят, есть Владивосток, и есть этот самый Омск еще. Да. <laughs> так что... Треба, чтобы до нас поближе, чтобы мы доставали до них своими ракетами. Да, потому что та Тауросы как раз 500 километров уже достают до Москвы. И uh -huh. все прекрасно понимают, что если они полетят, то многое-многое может быть разбомблено, в том числе и Нового где находится нынешняя э, сумасбродная тварь вообще. Ну, ну, по-другому невозможно называть, когда смотришь на эту мразь вообще. Okay. И просто можно все это ну, горяло разбомбить, там, и, и Валдай, и вот, до да Валдай уже долетается. Все его вот эти, где он там находится, вот в этих подземельях, все это может быть раздолблено абсолютно. Потому что Таурусы, которые будут называться Сапсанами, они будут полностью бетонную конструкцию уничтожать и разрушать. Ми на це дуже сильно сподіваємося. Ви сьогодні згадали про те, що Україну чекає перемога, проте хочу запитати про не такий позитивний мабуть сценарій. Наскільки великий шанс України капіталювати в цій війні? Ну, якщо б Трамп подальше переставав нам давати оружі. Військ... Да, переставал а, ну, вот, э, давать разведку, да, то есть э, разведывательные данные спутников, то мы могли бы проиграть. Конечно, как это сделали за неделю в Курской области. Только благодаря Дональду Трампу мы вышли из Курской области. В кавычках, естественно. Угу. Но Дональд Трамп, видите, на, на ретроградном Сатурне все резко изменился. Да? Он понял, что он великий, самый великий император, он царь, он король мира, а тут какой-то ублюдок. Вообще, uh, да, он сказал, вы можете заблюрить, потому mm -hmm. что там, не, не, YouTube иногда такие слова не любит, но он сказал, что это полное дерьмо вообще, это Путин полное дерьмо, он вообще вешал мне на вот, это. Макароны на уши, и я вообще, ну, слушай, я уже все, я уже не, не могу. Надо заканчивать войну. Мне тут это Нобелевскую премию предлагаю, да, вот приехал ко мне это премьер-министр Израиля, значит, дает Нобелевскую премию. Вот я хочу стать человеком мира, то есть номинацию мне дал он, а эта тварь мне не дает возможности обойти Барака Обама. Потому что главная цель Дональда Трампа обогатиться, стать самым... Вот, вот, вот сейчас я вам скажу, дорогие друзья, что хочет Дональд Трамп. Он хочет стать самым богатым человеком мира, обойти на Маска и всех других. Да. Поэтому у него биг deal с, с Россией, это было money. Он, вот, uh -huh. За три месяца он уже заработал 10 миллиардов долларов, понимаете? Он хочет э, через четыре года быть самым богатым человеком мира. А вот Украина ему мешала, но он теперь понял, что мешает ему сам Лили Путин, и он резко развернулся на ретроградном Сатурне, и как бы он не хотел дальше, придется помогать Украине и давать, и все. А, кстати, вот то, что была задержка поставки оружия, там примерно на 30 миллиардов долларов, дорогие друзья. Там да. охренетительная туча оружия, которая к нам в ближайшее время придет. То, что еще, еще при Джо были. Там многие поставки еще с 2022 года к нам не доехали, с 2023 года. Там примерно на 20-30 миллиардов долларов. Там охренительная туча оружия, что мы можем выиграть эту войну очень легко. Спасибо, Дональд Трамп. Ми дуже чекаємо цієї зброї. Проте друзі, самим нам також не можна опускати руки, обов'язково на донатимо на Збройні Сили України, нашим хлопцям та дівчатам, які відстоюють незалежність України щодня, щоранку і щоночі. Тому не забуваємо про важливу силу донату. Влада, Я вам дуже дякую за цю розмову, за відповіді на мої запитання. Друзі, від вас ми сильно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Підпишіться на наш канал, на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок. чтобы не пропустити свіжі випуски, і бережіть себе, побачимось.